Доброе утро. Доброе дождливое утро. В общем, поехал я на сервис. У меня же вот побежал этот сальник на заднем левом колесе, где ступица-то. Я же его не поменял. Он по чуть-чуть там совсем. Который я подумал, что это тормозной цилиндр мокрый. Трубку новую заглушил. А оказался это не цилиндр. Но вот сейчас вот хотел поменять, что дождь идет, ужас какой. У нас дожди идут в Екатеринбурге. Поэтому, короче, вчера взял, записался я на сервис. Пусть поменяют. У меня все запчасти я еще тогда купил, когда рейс на Омск у меня был. Поменяют все полностью. Ну и заодно, короче, я тормозные колодки там поменяю, новые поставлю. Пусть будет. Там уже, они как бы нормальные еще, но все равно уже потертые все прям. Мало уже осталось колодок. Короче, заодно поменяю, все равно туда лезть. Потом мне нужно сегодня, если я успею до 5 часов, поехать на замену лобового, потому что он трещина, это мне вообще прям вымораживает. Поменять лобовое хочу. И уже, скорее всего, завтра. Сейчас я выключу рацию. Так. И уже, скорее всего, завтра я поеду наперед, подушки буду ставить, пневму на морду поставлю подушки. Так. Сегодня должны еще мне прийти с Озона зеркала. Вот эти зеркала буду менять. Капот должен прийти. Капот буду менять на пластиковый. И ящик должен прийти инструментальный. Ну, такой же буду ставить, как вот здесь у меня стоит Дакин. Тоже дакиновский заказал. Повешу новый ящик. Либо второй, либо старый буду убирать и на место старого буду нового вешать. Посмотрим, как лучше будет. Потом я же хотел делать платформу новую. Ну, короче, решил платформу новую не делать, а вот эту отремонтировать. Ворота новые поставить, везде люверсы поменять. Короче, максимально отремонтировать платформу. Так она у меня вся бодрая, целая, нигде ничего. Тент тоже целый у меня. Ну, немножко подшаманю. И сейчас договариваюсь, ну, пока еще сегодня не ответили, заехать на ремонт кабины, чтобы полностью мне всю ржавчину, всю гниль, все убрали, все новое поставили и покрасили. Как-то так. Если, конечно, у меня денег хватит, то тогда я поеду ставить себе наверх спальник. Посмотрим по деньгам, если на все у меня хватит. Буду ставить спальник. Это под вопросом. Короче, сейчас поеду на сервис, пускай посмотрят, его сделают. Все, что нужно, короче, я поменяю сейчас. И потом уже на пневму, на лобовое и на ремонт платформы. Я даже, если честно, поставил платформу свою уже продавать на Авито. Потому что уже договорились сделать мне платформу 6,80, 2,40 на 2,50. Ну, такая кубатура мне в принципе-то не нужна. Блин, что-то громко играет у меня музыка. Такая кубатура мне в принципе не нужна. Даже там с аэродинамикой вот это все это делать будут. Но все равно расход увеличится топлива. Поэтому что-то... Мне в принципе моей кубатуры 30 кубов мне достаточно. Мне пока больше не надо. Если вдруг нужно будет больше кубатура, ну, поставлю прицеп. Возьму прицеп себе и все. Как-то так буду. Короче, поехали сейчас на сервис. Все, что нужно сейчас отремонтировать, отремонтируем. И по времени буду смотреть. Буду успевать на лобовое, значит, сегодня поеду. Нет, значит, завтра. Поехали на сервис. Ну все, поехала заезжать на сервис. В бокс. О, лампочка стопа одна не горит. Слева 2 горит, справа 1 горит. Сейчас пойдем дальше. Не будем останавливать съемку. Сейчас Петруха заедет.
по идее, просто прямо он поедет и все. Задний ход горит. Ворота поменяем. Все, вот так вот вроде бы я оставить, так и будет делать на полу, потому что на подъемник я не влажу. Так, в общем, и с этой стороны сальник разобрали, побежал. Ну как побежал, мокрый был. Короче, его тоже под замену. Подшипники под замену. Ну как бы еще, говорит, походит, ну, короче, сразу поменяем их. Лучше поменять их, чем потом опять разбирать. Колодки тормозные новые, на той стороне то же самое. Здесь то же самое. Все под замену. Вот уже новую эту заколотил сюда для подшипника. И лобовое. Все зачистить сейчас. И лобовое воткнет. Завтра буду забирать. Так, ну все отмыли от масла, от всего этого. Все помыли. Вот колодки новые. Здесь тоже подшипники, все новое поставили. Короче, вот так процесс идет. Так, что, разбор показал, что ступица под замену у меня. Там этот ходит, короче, там, как его называют, обойма для подшипника ходит под замену, тормозной шланг под замену, и кардан снимать будут. Один подвесной, короче, под замену у меня. Один подвесной. Ну еще, говорит, походит, ну, я говорю, давай сразу меняй. Итого, с каждой стороны колодки, подшипники. Что еще? Ступица здесь, везде все это полностью, по колесам, по задним, все это поменяются. Ревизия кардана. Ну и лобовое новое. Нет. Еще раз с этой стороны. И новое лобовое. Как-то так. Зеркала уже пришли мне. Ящик уже пришел, сейчас домой поеду, заберу. Этот старый буду снимать, новый вешать. Завтра придет новый капот. Ну, дома уже поменяю все. Вот так потихоньку собираюсь. О, видели, что бывает из-за перегруза? Обломило. Вот такая фигня. Здесь вот полностью, а там обломило. А где кусочек? А, вот он кусочек. Вот такая фигня бывает. Не перегружайте машины. Ну чё, добрый вечер. Уже вечереет. Еду на легковой в Чингане за редуктором задним. Начали сливать масло. Там стружка и кусочки металла. Он мне немного начал подвывать, но я думал, окно закрыть надо. Масло поменяем, и будет нормально. А нет. Короче, 1043 редуктор у меня стоит, или как правильно говорить, 4310. Сейчас, короче, еду за таким же. Скуплю завтра утром на сервис его. Привезу, пацаны поставят его. Ну и завтра буду машину забирать. Так что вот так вот.
Еще редуктор. Но я, если честно, был готов к редуктору, потому что он мне не нравился. Почему? Потому что гайку я когда... гайку открутил эту на флянце, где хвостовик-то, где подходит кардан. Мне подшипник там не понравился. Я сальник менял там. Мне подшипник там не понравился. Он болтался там. Ну, как-то так прям чересчур болтается. Я думаю, походу скоро я на редуктор приеду. Ну вот. Ну, лучше сейчас все это сделать, чем где-то в дороге я на редуктор попаду. Как-то так. Поехал за редуктором. Так, ну вот взял редуктор. Места прилегания. Все четко тут. Редуктор вот такой, короче. 1043 редуктор. Вот такой вот. В общем, взял. Так вот. 4310, если правильно говорить. Вот так вот. Завтра будем ставить. У меня, короче, тоже 1043 стоял. Хотел 941 взять, но не было. Но потом мне вот ребята говорят, зачем тебе 941? 1043 самый нормальный для GZ. Ну и у меня стоял, в принципе, мне нормально было. Так что вот так вот. Завтра отвезу и буду ставить. Доброе утро. Вот он, мой старый редуктор. Визуально вроде нормальный, но в нем получается вот такая фигня была. Стружки вон сколько. Вот так вот выкрутилась она. Это вот в моем старом редукторе. Ну и вот он, новый редуктор. Сейчас будем ставить. Лобовое поменяли. Вон там все, резиночки все новые. Все хорошо. Все клеилось, все встало. Сейчас надо дворники поменять. Новые. И вот эту вот пластмассюшки поменять. Либо покрасить в белый. Ну все, редуктор на месте. Масло залили, все залили уже. Сейчас амортизатор мне кронштейн поменяют, вот этот новый поставят. И все, и поеду. Так, ну все, выехал я с сервиса. Еду, все хорошо, все прекрасно. Еду он 60 километров в час. Потихонечку прикатываю этот редуктор. Поэтому, в общем, как мне, где редуктор покупал, сказали, и здесь ребята на сервисе, говорит, километров 200-300, говорит, ехать 60 километров в час, 60-70. На сервисе так сказали. А где редуктор покупал, он говорит, блин, 1000 километров, скорость 60-70, не быстро, едь. Еду потихоньку, чтоб прикатался. Ну и резко не трогаться поначалу. Пускай, говорит, приработается, потом уже будет нормально все. Ну как-то так. Соблюдаю все, еду потихонечку. Ну, 60. Ну тут чуть меньше показывает. 65 я еду вот по навигатору. Может он правильно показывает, не знаю. Но по навигатору разница 4-5 километров. Спидометр меньше показывает. На 4-5 километров. Получается, на кардане все подвесные поменяли. Крестовины в хорошем состоянии. Их просто прошприцевали. Шприцанули крестовины, все нормально. Получается, задняя правая ступица новая, полностью в комплект. Сзади левый только поменяли подшипники. Поменяли. Ну еще походит, но я говорю, давай, говорю, сразу поменяем. Лучше, говорю, пусть будет новый, чем обратно старый запрессовывать. Потом задние колодки все новые. Сальники все новые, справа, слева поменяли.
Ну, прокладки, соответственно. Эти, как называют, шкварня прошприцевали мне, ну, сразу заход по ходу. Ну, лобовое вот новое у меня теперь. Я теперь без трещины смотрю на мир. Лобовое. Ну, вот трещина была, и мне же градом побило все, вот, все лобовое. Поэтому лобовое поменял. Что еще, что еще? Амортизатор кронштейн мне новый поставили, приварили. В принципе, вроде бы и все. Короче, все вместе с работой мне вышло 55 тысяч. 54 620. Вот так, если точнее. Да, дорого. Но зато все в одном месте поменял и поехал. Ну и плюс я ребятам этим доверяю. Они делают хорошо. Колян не делал. Хороший парнишка, мне все отремонтировал. Все сделал. Ну вот так вот. В принципе, по технике сейчас все. Сегодня я не успел поехать поставить пневму наперед. Поэтому поеду, скорее всего, завтра. Если завтра место у него будет, чтобы пневму мне поставить, то завтра поеду. И потом, как будет, ну, как он мне сказал, через недельки-полторы поеду будку ремонтировать. А тоже до сих пор еще сомневаюсь, сделать новую платформу или будку свою отремонтировать. У меня будка, в принципе, в нормальном состоянии. Ворота поменять. Ну и там подшаманить, конечно, надо. И, в принципе, нормально. Ну, посмотрим, короче, заедем туда, посмотрим, как у меня будка. Но я посмотрел, нормально. Скорее всего, буду я ремонтировать свою, не буду новую делать. И кабину ремонтировать. О, редуктор сзади в будке, блин, перекатился. Старый мой редуктор, я забрал его. Хочу отремонтировать, на запас оставить. Перекатился, блин. Лежал, перекатился сейчас на повороте. И кабину нужно варить, красить. В порядок приводить кабину. Но это я еще ищу, где сделать. Но как-то так. Полностью машину буду реанимировать. Она и так, в принципе, все хорошо. Ну, внешне вот эти вот гниль, ржавчина. Надо это все убирать. Короче, ладно. Сейчас домой пока. Если получится, завтра на пневму. А в понедельник мне Омск-Новосибирск, скорее всего, ехать. Как-то так. Посмотрим по ходу. Доброе утро. Утро следующего дня. В общем, поехал я на пневму. Переднюю пневму будут ставить. Сзади у меня стоит. И наперед надо подкинуть, чтобы была. Еще я забыл, знаете что? Мне баллон чуть-чуть надо правый приподнять. Так пустой-то нормально, но когда грузишься, он сильно низко. И бывает, что где-то на кочках, ну где-то в таких вот местах я цепляюсь им. Но с другой стороны, сейчас пневму поставлю, она не будет так просаживаться, морда. Может и будет нормально. Не хотелось бы трогать баллон, но посмотрим сейчас, как с пневмой будет. Сегодня поставлю, в понедельник поеду в Омск. И уже посмотрим, как оно будет. Если будет где-то что-то мешаться, то поеду к газовщикам, пускай приподнимают. В любом случае, мне к газовщикам надо съездить, чтобы они сделали ТО небольшое. Ну, посмотрели, компьютер подключили. Посмотрели все, как что работает, все фильтра, все поменяли. В общем, так вот обслуживаю потихонечку машину. Поехали на пневму. Ехать мне в Среднеуральск. Там Андрей, я у него уже на 3 машины ставил. Вот сейчас еще на морду поставим. И вот подушки у меня сзади же были порванные, когда я купил эту машину-то. Подушки я тоже там брал. Вот эти вот 220-е подушки. И вот сейчас на морду тоже поставлю. Такие же. Поехали. Так, ну что, въехали в Среднеуральск мы. Сейчас там через 1,5 километра налево. Там ближе покажу, где это примерно. Вот он, Среднеуральск. Начинается. Среднеуральск. И 1 километр 200 метров налево. На светофоре повернуть там надо будет.
налево, насколько я помню, потом опять направо и до трамвайных путей и опять направо. И мы на месте. Насколько я помню, как-то так было. Я там ближе покажу. Так, ну вот, как я и говорил, повернули на светофоре налево и потом направо по главной. И доезжаем вот до рельсов. Не трамвайный пути, а прям, ну, железнодорожный переезд. И вот перед ним вот здесь вот тут вот маленький поворотик, поворачиваю направо. Вот тут вот повернули, и вон там у него, у Андрея, дом, и там же у него автосервис, вон где машины стоят, насколько я помню, да, вон тут вот красный кирпичный двухэтажный, а вон он сам ходит. Вот газелька, которую уже установил он. Все, приехал. О! Вот он, Андрей, идет. Вот и баллон приподнимем немножко повыше его. Так, ну все. Пневмо установили. Снимать, блин, что-то я, если честно, забыл, как что ставят. Но до дома приеду, я покажу, как что стоит. И все. Все, пневмо поставили. И самое главное, что сделали сейчас, пневмо, понятно, это хорошо все. Баллон мне закрепил Андрюха. Мало того, что, видите, я хотел его приподнять немного выше, потому что он сильно низко у меня висел над землей. Поэтому я его хотел приподнять. А там залезли, он вообще там держался на одном болту. Каждый кронштейн держался на одном болту. Это капец. Как так ставили? Это вот где газ ставили, ну когда-то, наверное, я не знаю, кто-то когда-то ставил газ здесь. Поставили, прикрутили кронштейны, эти крепления баллона, на один баллон прикрепили. Ой, запутался. Кронштейны крепления баллона прикрутили на один болт. Сейчас мы их открутили. Они еще и сломались, когда откручивали. И этот прикрутили чуть повыше. Баллон теперь стоит у меня выше, как надо. И прикрутили на сколько? На 2 болта. Ну, как полагается, сделали. В общем, все хорошо сделали. Сейчас нужно мне до дома доеду, дочку садика заберу. И полезу, протяну этот редуктор. Вчера прикрутили. Я как раз уже проехал 120 километров. Ну, с сервиса, потом вот с сервиса до дома, из дома сюда к Андрюхе, и вот до дома сейчас доеду. Я как раз протяну редуктор, чтобы, ну, протяжку сделаю. И колеса протяну. Ну, как-то так, поехали домой. Домой приеду, уже покажу, как стоит пневмо. 220-е баллоны там стоят у меня спереди. Вот сейчас на пневме еду. Доброе утро. Сливаю масло. Чуть-чуть уже все, даже не льется уже. Масла, фильтра, все поменяю сейчас. Сейчас лазил, протянул редуктор. Протяжку сделал. Редуктор. Новенький, блин. И этот редуктор поставили, километров 200, наверное, проехал. Ну и сейчас залез, протянул. Некоторые болты крутились. Ну, все равно село что. Протянул, подтянул, чтобы все было нормально. И все, баллон сейчас покажу, как мне подняли. Баллон теперь у меня высоко стоит. Вот как. Прицепляться не буду. Пневма. Вот она. Пневма. 220-е баллоны. Вот так вот теперь у меня стоит все. Ну все. Давайте. Всем пока. Обслуживайте свои автомобили. Не ломайтесь. Он тоже помощник вышел. Вторая она там лежит. Помощнички, блин.